Вечерний Сочи для maxportal.ru. В Краснодарском крае разбился вертолет. ЧП произошло в субботу около 20 часов в 1,5 километрах от станицы Темнолесская Обширонского района. На борту помимо пилота находилась семья из Сочи. Она возвращалась из города Гулькевичи домой. Частный вертолет совершал коммерческий полет из города Гулькевичи в Сочи. Крушение он потерпел в горно-лесистой местности. По данным сразу нескольких источников, у летательного аппарата во время полета оторвалась задняя часть и машина развалилась в воздухе. Для ликвидации аварии на место падения были направлены 42 человека и 12 единиц техники. На борту помимо пилота находились 3 пассажиров. Сочинский бизнесмен Самвел Елугян с детьми, дочерью Алиной 1991 года рождения и сыном Евгением 2000 года рождения. Все они погибли. Причина крушения устанавливается. В настоящее время проводятся проверочные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств происшедшего. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. Управлял вертолетом Андрей Гончаренко, сочинец, получивший свидетельство коммерческого пилота от Федерального агентства воздушного транспорта Министерства спорта России. По данным Южной транспортной прокуратуры, именно он год назад управлял вертолетом, который в районе поселка Салахаул упал в реку Шахен. Тогда несколько минут машина кружила в воздухе, но при снижении над водой у нее заглохли турбины. Небольшая высота, с которой рухнул вертолет, примерно 3 метра, сохранила жизнь пилоту. Он один находился на борту и самостоятельно выбрался из кабины. В этот раз трагедии избежать не удалось. Все видео Сочи на maxportal.ru.